Нет, откуда? Нет. Что? Нет, вот у вас вот тоже самое, как, э, хотел вопрос задать. Ну, у вас хороший под. Что? Ну, о чем ответить? Есть вопросы. Давайте. О чем будем общаться? Все равно мы будем общаться в отношениях между Российской Федерацией и Украиной. Так. Что так? Что разве не так? Нет. Ну. Нет. Дальше говорю, Что? Ну. А мы вообще, все равно, как бы не... С того, хоть про рыбалку, все равно будет отношения между Россией и Украиной. Вы, вы с какой области Украины? Я с Чувашей с России. А -а -а. Чувашей, город Шпоксаров. А я Карпатская область, районный центр Петанкевич. Как э, э, Карпатский? Закарпатский, наверное. Нет, Но нету нету. Такой, тот, Но может, нет. Ну, это такое-то. Да, да, это есть Закарпатский, есть При Есть Карпатская. Не, ну вот, в географическом, что там всегда говорят, Закарпатье, туда-сюда, а При что это такое? Хмельницкая область, откуда вы там. И, и это сюда, это нет, это туда уже далеко. Ну это как бы Карпатская там между тем и этим, Это там еще Олег Садовбуш руководил. Нет, область-то за Карпатской называется, правильно? Нет, Карпатская область. А Карпатская область в Украине такая же? Да, Районный центр вот петенкевича да. <связать> Областной центр какой? — Ну, это же Карпаты, ну, Карпатская область, там называется Карпатская. Областной город. <связать> Областной город какой? — Ну, можно его куда хочешь приписать. Или до Губерна, а, или до Пепева. Ну, понятно. Ну, это такое дело. Олег уж там руководил. Это возле Одессы. Ну, что вы думаете о событиях, которые происходят между Украиной и Россией? Я чего думаю, Карпатской области как, ну, если областного города нету, пускай Ленинградский нет. город. Хорошо. Ну, Ленинградский город какой-нибудь станет столицей Карпатской области. Вот. Нет, ну, мои не так, ну, нету столицы области, как это понять? Вот у вас столица области вашей, как у вас называется столица области вашей? Карпатской. Продолжайте. Ой, нет, я с вами ругаться вообще не хочу. Но так я, так не вас, не я вас спросил, что вы думаете об отношениях между Но. Украиной и Россией? Дым и без огня не бывает. Вот, пошли. Вот скажите, кто виноват в дыме с огнем? Вот. а где огонь разожгли, я как считаю? Слушайте, Вы, нет, слушайте, стойте, подождите. Если бы у вас бы там не кричали люди, мы с коляку что Ну, но... что стоп, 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 что раньше? Я дальше нет, сказать? нет, подождите. Я нет, дальше? пока нет. Ну, вы сказали, ну, вы я не предложение. вы сказали. Так подожди, меня. вот ты сейчас забудешь. Я предложение не закончил. Не надо если бы у вас, если бы у вас, знаете, не на геляку, а как бы, всех поляков на геляку. Давай, по... бы, что раньше, что, что, бы было, что, было что, что, что раньше было? Ну все похуй, что, было было, что раньше было. Вы же выбрали себе москалярку, вы не поляков выбрали. Вот. Все поляков на делянку сказали бы. Я бы словно не сказал, мне такая разница. Но вы вроде, вы, вы, вы блядь, кричит. Вы начали кричать, ну, а же... ну, ну как огород? Тупая не дает говорить. Давай ну, еще да, да. Давай, слушай. Ну. Ну, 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 понял я тебя, понял, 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 понял. Ты меня слышишь? О, веком у сарай же, боже мой. Слышал. Я предбанник, придурок. Э, э, Он, старый. сарай. Вот это такой предбанник, ничего себе. Слушай, вот смотри. Э, что, на, что раньше было? Бей хохлов, спасай Россию. Или москаляку на геляку. Еще раз. Что раньше, бей хохлов, что, спасай, что раньше было, бей хохлов, спасай Россию или москаляку Для москаляк на Для москаляку на нет. нет, ты ошибаешься. Первое было бей, хохлов, спасай Россию. Теперь другое дело. Я тебя другое спрошу. Потом себе проверишь, потом проверишь, подожди, все. Слушай, а теперь... я ничего проверять ну, я не, не будет. Слушай, не теп теперь дальше Кто такой москали? Есть ли в Российской Федерации ну, москали? Ну... Слушай, есть ли у Российской Федерации москали? О, Венци, по своей программе, значит, я спросил, есть ли в Российской Федерации москали? Я откуда знаю? Ну откуда ты ж не... Я тебя ну, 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 да. спрашиваю. А кто есть... такие, О, да. я, как ну, раз... а кто такие я не знаю, кто такие мускали. Так да. почему ты, что э, москаляку-нагеляку, когда ты это все говоришь, а почему ты думаешь, что это... Ну я да. в вас в виду. Ну, я тебя спрашиваю, могут... какое отношение имеет Москаль к Российской Федерации? Ну, я тебе... Сп... Ты, вот, ты, ты, ты наверное, ну, все, шановни, это в клетку у тебя. Це бесполезно. Это бесполезно. Я же тебя спросил, как... Ну, украинский флот. Ну, я ж тебя спросил, какое отношение... Между... Между с Украиной. Ноги ноги вытирать. Это для тебя приемлемо. Когда начали ноги вытирать? В 2014 году? После чего? После майдана. А, после Майдана. А когда, после Майдана? Что было? Вот как бы Майдан шел. Что еще получилось во время Майдана? Я не знаю там. Что до 2014 -го года? Я вот, вот извиняюсь, за выражение очень душевно. Но ты понимаешь, вот смотри, я тебе скажу, у тебя тупость по полной программе. А ты как бы, ты понимаешь, как ты русский, нищий, ты даже выслушать не хочешь, даже задуматься, элементарного. Ну вот хорошо, смотри. Вопрос я задаю. Янукович был хорошим президентом или плохим? Для кого? Ну, например, его вообще, как вы считаете? Ну, я, ну для меня Янукович не был президентом. Откуда я могу сказать? Хорошо. Хорошо. Или под... Он для вас был президентом? где Янукович сейчас находится? Он для вас был президентом? Где он был президентом? Где он находится? Янукович, мать ваша, для вас был Я тебя спрашиваю, где он находится сейчас? Я интересуюсь, я не знаю, где он находится. Он в России находится. Ну, давай, давай. Он в России находится. Слушай дальше. Ну, При, каком презид... и... При каком президенте Украины? Шановне, я сейчас не могу. Ты и слышишь меня, не надо мне как бы на уша вешать. Я без тебя могу, я тебя спросил. Я тебя спрашиваю. Алло? Лё... Для вас Янукович был президентом. Был президентом, был. Я сейчас, ты, я ж был президентом. А ну хорошо, что нет. Ну хорошо, что ну. не был. Ну. Президентом не мы. Да. Там он так и я, вид, ну, да что, есть, да, извините. Слушай, при каком президенте Украины Путин вел войска в Украину? При Зеленском. Он увел при Януковиче 20 февраля 2014 года. Вот ты уже баран есть, понимаешь? Но, ты, да. а, а теперь до этого можешь посмотреть документ. Документ. Если я баран, то ты баран. Сразу. Ну давай, есть. Если... Давай я тебе докажу, что войска уведены 20 февраля 2014 года. ОБСЕ. Давай я тебе введу, доведу, что войска Российской Федерации вошли... Давай. Ты вновь тупая.